Мост с Caterpillar, фронтального погрузчика, уже разобран. Так, сейчас я сразу покажу, откуда шла бронзовая стружка. Полетело это все с дифференциала. Так, вот сейчас покажу сателлит. Вот, значит, все шестерни, вот планетарки, зубы целые. Вот это у нас правая сторона. Вот у нас правый чулок. Здесь тоже зубы целые. Так, левая сторона. Планетарка тоже целая. Все зубы. Так, левый чулок. Ну, сейчас покажу. Здесь стружка, вот она. В чулке. Так, в правом ее больше. Вот видно. Так, теперь сейчас достанем. Ну и самое главное, что целая главная пара. Шестерня. Раз. Никаких нисходов, ничего такого нет. Здесь все нормально. Так, ну единственное, значит, выработка на корпусе дифференциала. Вот прям раковины такие, вот видно даже ступеньку.